Добрый день, дорогие друзья. Это снова я, ваш брат Приск из Монреаля. Это помощь из святилища. Это третья часть. И я убежден, что у Бога есть что-то для нас. Как только начинаю передачу, сразу начинаются звонки. Но я, извините, я это остановлю. Это помощь из святилища, как говорил вам, это ваш брат Приск. И я убежден, что Бог имеет что-то для нас на сегодня также. И отрывок из Писания, который я буду делиться с вами, написано, это та же самая история о насыщении 5000 человек. Но я читаю из Евангелия от Иоанна 6 главу. Извините. После того, пошел Иисус на ту сторону моря Галилейского. За ним последовало множество народа, потому что видели чудеса, которые Он творил над больными. Иисус взошел на гору и там сидел с учениками своими. Приближалась же Пасха, праздник иудейский. Я читаю Евангелие от Иоанна 6 главу, и стих 4. Приближалась же Пасха, праздник иудейский. Иисус, возведя глаза и увидев, что множество народа идет к Нему, говорит Филиппу: где нам купить хлебов, чтобы их накормить? Говорил же это, испытывая Его, ибо сам знал, что хотел сделать. Филипп отвечал Ему: им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя бы по немного. Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему: здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбы. Но что это для такого множества? Иисус сказал: велите им возлечь. Было же на том месте много травы. Итак, возлегло людей числом около 5000. Иисус взял хлебы и, воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики возлежащим. Также и рыбы, сколько кто хотел. И когда насытились, то сказал ученикам своим: соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало. И собрали и наполнили 12 коробов кусками и 5 ячменных хлебов, оставшихся у тех, которые ели. Тогда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир. Аминь. Итак, я читал сейчас Евангелие от Иоанна, это была 6 глава. Это продолжение той же самой темы, которую я начал уже, это будет третья встреча. Поэтому, если это вы первый раз просто включились, пожалуйста, не забудьте по окончании, вы можете пойти посмотреть предыдущие передачи, и вы будете сильно благословены. Итак, здесь я немножко сегодня буду говорить о мышлении. Да, потому что Библия говорит нам, знаете, в книге Притчи, Притчи 23, 7 стих, 1 часть. Потому что каковы мысли в душе его, таков и он. То есть речь идет непосредственно о нашем с тобою мышлении. Здесь я возьму маленький отрывок из того, что я прочел, чтобы показать ту мысль, которую я хочу с вами сегодня поделиться. И как я говорю всегда, ты будешь благословлен, не забудь по окончании поделиться эфиром, не забудь по окончании поделиться, и также, чтобы и другой был благословлен. Итак, здесь мы видим, было много людей, больше 5000. Иисус заметил, что было много людей, да, он увидел это, потому что у Иисуса тоже были глаза. И Иисус обращается к ученикам своим. Иисус возведет глаза и увидев, что множество народа, то есть он заметил, что было много людей. И он говорит Филиппу: где нам купить хлебов, чтобы их накормить?
говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Только подумайте внимательно. Иисус видел эту толпу людей. 5000, мы понимаем, что там посчитали только одни мужчины. И в этом расчете не брали во внимание, что там были и женщины, и дети. Иисус спрашивает у Филиппа, вот, где нам купить? Где? Скажи, Филипп. Где купить хлебов? Они были в пустынном месте. Вот, давайте подумаем, даже сам вопрос Иисуса Христа, он своего рода, знаете, такой как бы провокационный. Это не было то время, когда есть такое развитие технологии, когда есть много заводов, когда такие вещи. И то, чтобы вдруг найти, купить 5000 хлебов, только подумайте. То есть, понятно, что даже сам вопрос Иисуса Христа не вкладывается в общих стандартах, в общих шаблонах. Где купить, тем более в то время еще, где купить 5000 хлебов? Понятно, что вопрос Христа был обращен не просто на уровень простого мышления человеческого, но Иисус хотел что-то дальше показать. Иисус хотел что-то лучше показать им. Поэтому и Иоанн об этом пишет, что Иисус так спросил, потому что он сам знал, что хотел делать. Но Филипп, скорее всего, не понял, что имел в виду Иисус Христос. Потому что написано, какие мысли в душе него, таков и он. Каждый из нас, он выдает то, что в нем вложено, он выдает то, кем он является внутри. И написано здесь, Филипп отвечает ему, им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя понемногу. Знаете, Филипп отвечает, раз спросили, я отвечаю. Но в его ответе он просто прошел мимо поля, он пролетел мимо. Потому что Иисус что-то другое хотел достичь в его сердце. И он отвечает, даже на 200 динариев. То есть он говорит, другими словами, Филипп показывает, что у нас вообще ничего нету. Ответ его не означает, что есть 200 динариев. Он говорит, даже если бы было такую неимоверную сумму, то это просто нереалистично, невозможно. То есть сразу ответ нет. Мы не можем. Филипп, вот так скажем, он смышленый человек, он умный человек, он, как на французском, интеллигент, он умный. То есть он сразу прикинул, 5000 человек. Он по математике быстро прикинул, даже если такую сумму будет, и то, это все, каждый там, ничего не получит. Да, смышленый был, да, но он не видел глазами веры. Есть такая категория людей, которые сразу ответ нет. Они сразу смотрят на то, чего у них нет. Филипп сразу посмотрел на то, чего у них не было. У нас недостаточно денег. У нас даже если такая сумма, нету. То есть Филипп, это категория людей, к которым ты обращаешься, они даже не берут время иногда даже подумать, они даже не берут время поразмыслить. Ты подслушай ему, как ты думаешь, дорогой брат, или же, возможно, у вас предприятие, дорогой сотрудник, или просто какой-то друг, в церкви нет разницы. Как ты думаешь, мы сможем? Нет, у нас нет. Извини, может быть, стоит подумать. Может, стоит посмотреть. Вот категория людей, как Филипп. Есть такая категория людей, есть, которые словно как Филипп. У них сразу нет. На нет и нет. У нас нет этого, у нас нет времени, у нас нет возможностей, у меня нет наследства, родители мне ничего не оставили, я не знаю, у нас нет машины, у нас того нет, у меня нет работы, То есть всегда нет. И это опасная категория людей. Опасная не потому, что они плохие, я просто говорю самоотношение, потому что они также передают, они также заряжают те, которые вокруг себя тем же мышлением, теми же идеями.
они смотрят на жизнь. Все невозможно. Мы не можем. Мы не можем. У нас ничего нету. И Филипп говорит Христу, что Христос, что ты просишь? Это нереалистично. Посмотрите дальше, что написано. Филипп говорит ему, им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось хотя понемногу. Один из учеников его, это 8 стих, я читаю Иоанна 6, 8. Андрей, один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему, здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбки. Но что это для такого множества? Вот, посмотрите внимательно. И Филипп ученик, и Андрей ученик. Но посмотрите ход мышления. Посмотрите реакцию на тот же самый вопрос Иисуса Христа. Как нам накормить? Если сразу, сходу, Филипп дал понятие, он даже сказал, что извини, 0, даже не смейтесь, ничего у нас не получится, нет вообще ничего, то мы читаем, и мы видим здесь Андрея. Мы видим Андрея, что он говорит? Он говорит, есть тут 5 хлебов и 2 рыбы у одного мальчика. О, интересно. Филипп – это человек, который ищет возможность. Есть вопрос, есть задача поставленная, есть нужда. Но он сразу не говорит, он сразу не обращает внимания на то, чего нету. Не, он думает, что у нас есть, какие у нас есть возможности, что у нас в наличии есть, что я могу делать, что мы можем делать. Вот как думал Андрей, вот мышление Андрея. И написано здесь, он говорит, что, Иисус, здесь у одного мальчика есть 5 хлебов. Интересно. Только подумайте, там было 5000 одних мужчин. Один мужчин 5000. И среди 5000 у него была способность увидеть или же найти, что у одного мальчика есть 5 хлебов и 2 рыбы. Я уже не говорю о том способе, каким образом он смог его или уговорить, или получить, я не знаю. Я не говорю о том, как же он смог этого уговорить мальчика. Но, Андрей, есть такая категория людей. Есть такие, которые не жалуются на судьбу постоянно. Которые всегда не жалуются, что у нас такого нету. Видите, у них лучшие условия. Видите, вот у них папа такой, вот у них мама такая, у них так, родители такие. Да, эти вещи, возможно, есть. Но посмотри даже на то малое вокруг тебя. Андрей. Это тип учеников. Это люди, которые говорят, есть ситуация, но что же я могу делать? Интересно. Но если у меня не получается, а у кого может получиться? Если у меня нету, а у кого есть? Но если нету всего, что нужно, ну, хоть какой-то минимум, что у нас найдется? Иногда в церкви, знаете, какая-то ситуация, ты просишь кого-то, ну, брат или сестра, вы можете это делать. Сразу нет, мы не можем, все, пастор забудет об этом. И так далее, и так далее. Но есть люди, которые говорят, пастор, подожди, мы подумаем. Ну, минимум хоть помолимся об этом. Помолимся, может Бог даст какую-то идею. Может Бог что-то откроет. Дорогие, не забывайте, что написано в Филиппийцам 4:13. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Поэтому мышление твое, оно и определяет, или же мое мышление, оно и определяет то, как мы будем действовать, то, как мы будем реагировать, то, как мы будем отвечать. И Иисус уже знал, что Он будет делать, потому что это понятно, что нигде в то время, тем более в пустыне, ты не купишь хлеба на 5000 одних мужчин. А дети, а их жены,
Поэтому Иисус, это был вопрос в другом контексте, это контекст веры. Вера иногда опирается на то малое, которое ты ему даешь. Вера опирается на то малое. Филипп даже отказался подключить свою веру. Но Андрей, наоборот, сказал, нет. Раз учитель говорит, надо что-то сделать, надо что-то искать. Пожалуйста, дорогой брат, дорогая сестра, дорогой друг, будь из тех, которые всегда ищут какую-то возможность. Не будь таким, который постоянно плачешь. Не будь таким, который постоянно жалуешься на жизнь, на судьбу, на то, как все несправедливо. Не ищи справедливости, ее просто нет нигде. Ищи. Сделай то, что ты сможешь сделать. Ищи, возможно, вокруг тебя. Андрей, наблюдательный Андрей. Андрей, человек, который ищет возможность. Он не ищет легких путей. Потому что среди 5000 найти мальчика, у которого будет не 5000, среди, я не знаю, там минимум возьмем 8-10 тысяч. Знаете, это нелегко узнать, что у кого-то есть 5 хлеб. Это же не, у него же не мешок хлебов у этого мальчика будет, чтобы это было хоть видно издалека. Это 5 хлебов и 2 рыбы. Скорее всего, какой-то, дали ему, может, там покушать и так далее, я не знаю. Есть разные версии, разные варианты этого. Как хотите, то и думайте. Но наличие факт есть факт. У него не было мешков, чтобы это было видно издалека. У него тоже не было написано на лбу или где-то. У меня 5 хлебов-то нет. Но Андрей смог найти. И не только узнать об этом, он смог потом это взять и принести ко Христу. Значит, он смог и узнать об этом, найти то малое и принести это малое. Как же нам нужны такие люди в Царство Божие, которые не боятся сперва сразу все, не могу ничего. Но нам нужны те люди, на самом деле. Нам в Царство Божие все нужны. В Царство Божие каждый нужен. Но послушай, очень важно, чтобы также были те, которые не боятся, которые не отказываются, которые говорят, нет, я буду. Я что попытаюсь, я что попробую. Да, возможно, попробую. Сейчас нет еще решения, но подожди, дорогой лидер, подожди. Дорогой пастор, подожди, я подумаю, я помолюсь. Или у тебя на работе, ты сотрудник, тебе дали какое-то задание. Ну не сразу говоришь, что нет, невозможно. Но подумай сначала, пожалуйста. Ну помолись, ты же христианин. Помолись об этом, поразмышляй об этом. Тебе сказали, что все, там какой-то диагноз, какая-то болезнь, какая-то ситуация. Ты сразу, все, не. Иди помолись, подумай, иди к Богу. Не сразу думай, все, нету решения этого вопроса, нету решения твоей проблемы. Все, точно я умру, точно я уже вижу мои похороны. Точно. Зачем? Иди к Богу, помолись. У Бога всегда есть за что. Он зацепись за что-нибудь, зацепись, дай хоть это маленькое, дай маленькое основание Богу. Чудо совершить в твоей жизни. Принеси хоть такую, как говорится, хоть веру с горчичного зерна. Это образно говоря, это образ. Потому что мы не меряем веру зернышками. Это просто говорит, что какая бы ни была вера, хоть, верь, насколько это возможно для тебя, поверь, насколько тебе реалистично верить, поверь, хоть чуть-чуть поверь. Итак, дорогой брат, дорогая сестра, это помощь из святилища. Это ваш брат Приск из Монреаля. Не забывай комментировать. Если ты был благословлен, поделись, чтобы и также другой человек был благословлен. Не забывай, мы вместе. Иисус все еще на троне. Иисус все еще на троне. Пусть Бог благословит тебя. Мы встречаемся с тобой в следующую пятницу в то же самое время. Не забудь, напиши внизу, напиши свой коммент. Напиши. И поделись. Пусть Царство Божие распространяется. Пусть здравое учение распространяется. И пусть мир Божий будет с тобой. Я благословляю тебя, твою семью, твоих детей. Я молюсь о том, чтобы ты и я, дорогие друзья, чтобы мы были людьми веры. Мы были людьми, которые ищут возможности, которые не постоянно плачут, нет.
Которые passam já luz sanet. Se me bude ludmi, se me ludmi, которые верят в Писание. Вот возможность, которую Бог нам дал. Вот оно есть. Мы верим в Писание. Мы верим в Писание. А Писание полны возможностей для нас. Пусть Бог благословит, хранит тебя. Встречаемся в следующий раз. С миром Божьим. Иисус все еще на троне. До встречи. Аминь.